Глубоко уважаемый Елбасы, делегаты съезда, я хочу от всей души поблагодарить Елбасы за то, что он оказал огромное доверие, выдвинув меня в качестве кандидата в президенты Республики Казахстан. Я всем своим сердцем чувствую груз возложенной на меня ответственности великой личностью, основателем нашего государства. Поэтому я клянусь, что приложу все свои усилия для того, чтобы оправдать это доверие, сказал Токаев. Он пообещал сохранить независимый Казахстан, нашу родину. Я пойду на выборы, чтобы продолжить стратегический курс первого президента Елбасы, направленный на всестороннее развитие нашей страны. Свою задачу вижу в обеспечении преемственности политики нашего лидера. Мы продолжим реализацию 5 институциональных реформ и плана нации, других стратегических документов, разработанных Елбасы. Наша партия будет настойчиво и эффективно осуществлять курс Елбасы на достижение социальной справедливости, прогресса и развития. Третья модернизация, автором которой является наш лидер, обеспечит динамичное развитие страны во всех сферах, будь это технологии, индустрия, образование, бизнес и социальное обеспечение, подчеркнул он. По оценке Токаева, предстоящие выборы дадут новый импульс прямому плодотворному диалогу между властью и обществом, в целом политической модернизации Казахстана. Уверен, партия Нур-Отан внесет существенный вклад в укрепление единства нашего многонационального общества, поведет за собой весь народ к благой цели развития Казахстана. Со своей стороны заверяю, что буду упорно и честно трудиться, верно служить интересам нашего государства и народа, резюмировал он. Напомним, что внеочередные выборы президента Казахстана состоятся 9 июня. По прогнозам проголосовать придут более 11 миллионов человек. Это совершеннолетние, обладающие активным избирательным правом, неосужденные дееспособные граждане. Но в списках динамичная величина. Это цифра на 1 января. На 1 мая и на 1 июня она может измениться. Будут, к сожалению, умершие. К этому времени кто-то может достичь совершеннолетия, сказал вчера заместитель председателя Константин Петров.